Организация называется Захарь Пикремест, это бизнес украины. Я ее консультант, закончил Национальный университет юридической академии, отецкая. В данный момент мы вопросами занимаемся вопросами предпринимательства, Картинируем свою связь с самозащитой предпринимательства, а именно закон 71 и унесение одного кодекса использования медицинского обосновательного аппарата. Собираем сейчас знания а от администрации президента кабинет министра. У нас есть в Фейсбуке как бы интересно можете посмотреть. То есть, форма, или, как, как думаешь, с ты рада, ты Спасибо, Спасибо. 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 Здравствуйте всем, господин Фамилия Меня зовут Александровича. в эту комиссию подписываю заявку, я официальный предприниматель с 2007 года, неофициальный предприниматель после окончания школы, сразу банковский предприниматель. Получается, с 19 лет я предприниматель. Занимался уже ну, разными видами детей. Тонкости, получается, в разных сферах предпринимательской жизни предпринимателей. Сейчас, получается, участвую, активно пытаюсь да, участвовать в общественной жизни города. Последнее мероприятие, принимала участие наша организация, мы были, присутствовали на предупредительном митинге возле областной рады с целью давления на депутатов Областной Рады, что вы приняли э, красивое место. Что, кто не знает, было принято. Спасибо. Да. Спасибо. Да. Да. Сейчас еще занимаемся, получается, собираем подписи против кассовых аппаратов и природы. Не Спасибо. Здравствуйте, Здравствуйте все оставшие, я кратко. Алла да. Юрьевна окончила везде в Днепропетровск. И без ядерных сахаров сохраняли самые практичные, там мы молодые, просто были не нужны никому. Потому стали заниматься предпринимательством с 91 года. Страшно посчитать, сколько лет. Вы, честно скажу, года 4 назад мой маленький мелкий бизнес решил забрать товарищ Купак Ивана Ивановича, Иванович, без предела и нам. После чего я абсолютно все, магазины свои, зала в аренду. Ущипнуть меня не за что. Я не работаю, я знала все в аренду.